Добрый день, дорогие подписчики и гости канала. Сегодня с вами я, один из авторов телеграм-канала «Генерал СВР», генерал-лейтенант службы внешней разведки, тот человек, которого вы знаете как Виктор Михайлович. Сегодня у нас понедельник, 9 января, мы работаем в привычном режиме, у нас промежуточный выпуск. Я хочу поблагодарить всех без исключения, кто проявляет интерес к нашему каналу, к нашим передачам. И, конечно же, хочу вам напомнить, что у нас с понедельника по четверг промежуточные выпуски, а в пятницу я отвечаю на те вопросы, которые вы оставляете в комментариях под выпуском, который выходит в среду. Я вам еще напомню, когда буду проводить выпуск в среду, чтобы вы оставляли свои вопросы в комментариях. Ну и, конечно же, в воскресенье мы проводим традиционные итоги недели с Сергеем Жирновым. Прошла неделя выходных, ну, практически выходные, да, у кого-то это были выходные, у кого-то кто-то работал, у кого-то были промежуточные рабочие дни. Ну, в сущности, праздники основные закончились, и наступают, что называется, трудовые будни. Какие события стоит отметить за сегодняшний день и за предыдущие 2 дня, я имею в виду за субботу и воскресенье? Но прежде всего, конечно, давайте обсудим то, что обсуждают в Кремле. Это события в Бразилии. В Кремле довольно напряженно отреагировали на события, которые происходили в Бразилии. Я напомню, что в Бразилии слабо организованные, но все же организованные массы людей, приверженцы бывшего президента, пытались захватить некоторые административные здания, и это у них довольно эффективно получилось на первых порах. Да, именно потому, что они были слабо организованы, далее их оттеснили, и сейчас протест фактически подавлен. Это не был тот протест в полной мере, который не был традиционный протест. Это так, вспышка, что называется. Я бы сказал, что это скорее в данном случае помутнение у людей какое-то нашло, массовое. И, конечно же, нынешний президент Де Сильва выбран абсолютно демократически. Да, с небольшим перевесом он победил Болсонару, но все же абсолютно на демократических выборах. То, что люди недовольны такими событиями, говорит, конечно, о том, что совсем нестабильная ситуация, казалось бы, в более-менее стабильной стране. Да, конечно, российское руководство считает ситуацию в России намного более стабильной. Но все же с напряжением наблюдают, как толпы людей врываются в административные здания, во дворец президента, в здание парламента. Выглядит это, конечно, впечатляюще. Тут главная картинка. Для людей, которые сейчас находятся в российской власти, за исключением президента России Владимира Путина, потому что он смотрит на это на все свысока, и у него там свое мировоззрение, он воспринимает это довольно философски, то, что происходит в Бразилии, я имею в виду. А вот люди, которые находятся на местах, что называется, в Кремле, там, в правительстве, в обеих палатах парламента, все, конечно, напрягаются, и поэтому, конечно, мы не слышали никаких комментариев. И все, конечно, говорит о том, что нет никакой гарантии, что подобное не может произойти в России. Более того, подобное в России не только возможно, но и практически этого невозможно предотвратить. Я думаю, что люди беспокоятся не напрасно, задумываются не напрасно. И подобные случаи, только в случае России все будет гораздо лучше организовано, все будет гораздо лучше и более массовей и более скоординировано. Теперь перейдем к другим событиям. Многие сейчас, опять-таки, в политических кругах обсуждают довольно смелые высказывания актера Артура Смолянинова, если мне не изменяет память, именно так его зовут, который снимался в «9-й роте», играл одну из главных ролей, также еще в ряде фильмов снимался. Неплохой парень, замечательный актер. Сейчас многие накинулись на то, что с критикой о том, что это актер одной роли. Ну, в основном это, конечно, критики такие довольно посредственные, которые мало что соображают в искусстве.
Это такие собачки, которые начали лаять. Парень сделал ряд заявлений. С одной стороны, ряд вроде бы и громких заявлений, с другой стороны, заявления, ну, такие безответственные, ну, на мой взгляд. Если человек говорит «я готов», ну, готов надо говорить, когда уже действительно полностью готов. Когда ты уже прибыл куда-то, вот тебя уже берут, значит, ты уже готов. Я имею в виду, вот он там рассказывает, что он готов где-то там воевать на чьей-то стороне. А если просто человек готов, ну, так таких у нас готовых, да, вот сейчас спросите у россиян, у тех, которые причисляют себя к гражданскому обществу, готовы ли вы выступить против Путина? Да, я вам скажу, процентов 80 из тех, кто считает себя гражданским обществом и граждански активными людьми, скажут, конечно, готов. А вот реальность на сегодняшний день немножко другая. Поэтому, на мой взгляд, перед тем, как делать громкие заявления, надо, конечно, немножко более ответственно относиться к своим поступкам прежде всего. Ну, вообще, конечно, давайте опять-таки отметим смелость парня. Смелость, и в последнее время очень мало людей делают смелые высказывания. Пусть немножко необдуманно, но все-таки смелые. Поэтому давайте все-таки отметим парня из положительной стороны. Парень молодец. Имеет смелость уже неплохо. Знаете, да, старую поговорку. Герой — это глупец, которому повезло. Есть доля правды, конечно, и в этой поговорке, но как есть. Жизнь, она такова, она многогранна и не всегда поворачивается к герою лицом. Так, теперь у нас обсуждение в правительстве падения нефтегазовых доходов. Ну а как хотели? Да, я полностью согласен с мнением тех экспертов, которые говорят о том, что напрасно сильно радуются в экономическом блоке правительства в плане того, что удалось преодолеть прошлый год с минимальными потерями. Теперь прогнозы на этот год слишком оптимистичны. Конечно, этот год будет гораздо хуже, чем предыдущий, в плане экономических показателей. Нет никаких сомнений. Если даже за прошлый год падение в некоторых областях, там, например, в продаже автомобилей, например, упали на 70-80% по разным оценкам. Ну и таких направлений довольно много. В этом году обвал во многих отраслях будет просто катастрофический. Просто катастрофический. А я вам хочу напомнить, что в докладе президента от экспертов Совета Безопасности, при Совете Безопасности, дана оценка экономического состояния России в 2024 году, где говорится, что будет не просто большой экономический кризис, но и в некоторых регионах может наступить реальный голод, реальная нехватка продовольствия. Поэтому, конечно, президент России Владимир Путин ведет всех еще тем путем. Совсем неправильным, но и еще тем. Так, мы с вами уже чуть более 8 минут. Я напомню, что у нас с вами график работы, вернее всего, регламент работы примерно 10-12 минут в промежуточные ролики. После выходных я вас не буду сильно озадачивать какой-то негативной информацией. Скажу лишь оптимистичные вещи в конце. Скажу, что довольно скоро все будет очень быстро меняться. Глядя на Бразилию, можно примерно понять, что можно сделать, да и как будут происходить события, если они будут достаточно хорошо организованы, достаточно хорошо скоординированы. Это, опять-таки, легкий намек на вероятное будущее. Я вам хочу сказать также, что очень благодарен всем нашим уважаемым зрителям и слушателям, которые нас всегда поддерживали. Если вы поддержите нашу деятельность, поставьте лайк этому видео, не забывайте, это совсем не трудно, как мне кажется. А поддержка реальная, и наши материалы, как только, обратите внимание, как только наш материал набирает довольно много лайков, сразу и просмотры увеличиваются, причем существенно. Ну и как только зрители и слушатели решают, что
ну, это тяжелый труд поставить лайк, то, соответственно, и информация не так широко распространяется. Поэтому, если есть желание нам помочь, конечно, ставьте лайк. Если есть желание нам помочь у наших уважаемых зрителей и слушателей, которые нас смотрят и слушают на территории России и Республики Беларусь, конечно же, смотрите и слушайте нас через VPN. И всем всего доброго. Мы вас любим, это главное, это искренне, мы работаем исключительно для вас. Мы с вами обязательно увидимся, услышимся завтра. Большое спасибо, всего доброго, до свидания.